Вчера был День защиты детей. Руслану подарили много подарков. Вот такую рыбалку сейчас посмотрим, как с ней играть. Давай, доставай, Руслан. Половину подарков мы даже еще не успели распаковать. Сейчас будем распаковывать, смотреть, что здесь. Давай, смотри. Открывай. Батарейки поставили уже туда. Давай, включай. Вот так вот крутятся рыбки и открывают ротик. Их надо ловить удочкой. Давай, доставай удочки. Нравится тебе, Руслан, игра такая? Да. Понравилась? Угу. Вчера у нас очередь не дошла до этой игры. Вот сегодня посмотрели. Такая вот прикольная игра. Давай, тяни, тяни.